генералы и все остальные. Настроения в армии, они вряд ли изменились, потому что уж чего-чего, а гибелей там достаточно. То есть части Ну, те западных вооружений, которые переданы, каждый день что-то взрывают, но произошло и нечто новое. Вот эти вот удары по Москва-Сити, да, вот этими дронами 2 раза подряд. И это то, что предшествовало тому, и Крымский мост уже 2 раза, и Кремль, одна из башен, и много чего еще, оно влияет на элиту. В широком смысле, потому что понятно, что народу все равно. Вот да, будем честны, да, русский обыватель, он пил, отдыхал летом, бухал, ему не, вообще... мне знаешь, как сказали насчет русского Да, обывателя? Я разговаривал там кое с кем в Москве, там, или из Москвы. Я говорю, ну как вот народ? Ну как? Ну, говорю, да никак. А говорит, никак. мы же все привыкли, мы же прошли в 90-е годы. У нас все время что-то взрывалось, все время что-то падало, чего-то горело. Да мы же привычны. Ну, раз еще были, как бы, так сказать, ах, вот что такое же. А потом уже начинают привыкать. Привыкать. Но вот я хочу сказать, что вот, ну, опять же, у меня тоже свои источники, но публика-то на Рублевке, публика в Кремле, публика в Это да, Москва-Сити, это другое дело. элитная Другое дело. среда, она как раз очень серьезно это воспринимает, потому что они на такое не Конечно. договаривались, они на такое не подписывались. Там же в этих, да, ты же знаешь, в этих высотках, в этих свечках, там есть и спальные квартиры элитные, там Да. банкиры, чиновники, проститутки их, ну, мы же знаем, что, так сказать, публика такая приподнятая там, да, особо ценные члены общества, как их называют. И вот они-то как раз воспринимают все очень конкретно и очень-очень серьезно, потому что, а что тогда? То есть на Рублевке что-то прилетает, извините, в Москва-Сити прилетает, а зачем это им? Они так хорошо жили, все у них было благополучно, они воровали, они гужевались, а тут не пойми откуда, ты же не можешь рулить этим вопросом, это же охрану не выставишь, и к тебе ничего не прилетит. Как ты это? Личное ПВО, что ли, устроишь? Ну, это же невозможно. Поэтому можно ли судить о том, что публика, скажем так, нервничает? Я не говорю, там, недовольна, готова сместить Путина. Она нервничает еще и... О чем это еще дополнительно светит? Мы вот тут накануне с Пиантковским обсуждали статью, значит, которая вышла во вторник. Это было в Moscow Times. Я ее поставил ссылку на эту статью в своем... Это статья по итогам визита Тома Грэма по поручению, видимо, Бернса, действительно, в Москву, где он проводил переговоры, дал интервью. Ну, правда, не называя его имя как источника. Moscow Times дало огромный пересказ его разговоров там в Кремле. Ну, там он не в Кремле, он, видимо, там где-то в других, в МИДе, наверное, встречался, еще где-то. Пересказ, в котором сказано, что вот, оказывается, есть мирный план у американцев. Заключается он в том, что, значит, пожалуйста, типа Крым остается пока подвешенным, но в России, а в 4 республиках проходит референдум. И неназываемая, но понятная вещь, взамен Украина уходит в НАТО и в ЕС, и эти 20% еще может с ними возиться, но война прекращается, а Украина все с конца. Путин этот план отверг. И Путин является препятствием для этого мирного плана, даже такого, который абсолютно, совершенно неприемлем для Украины. Вообще неприемлем. Но даже такой план Путина не устраивает. Он считает, что это тоже поражение. Понимаешь? Вот, а элита якобы по этой статье, Moscow Times, мы еще раз дадим сейчас эту ссылку, она-то вроде как бы, какая-то часть власти говорит, ну, как бы без Путина можно было бы. Потому что с Путиным мы не договоримся. Тут надо без Путина решать. То есть мы можем угадать, кто это может быть, такие вещи прогонять, но если это действительно так, то значит там есть какое-то понимание, что это можно закончить. И главное препятствие к этому окончанию, там неважно, какой вариант будет избран плана, но сам Путин, один Путин, а все остальные уже готовы. Конечно, конечно, конечно. А так оно и есть. Потому что бенефициаров в этой войне в России практически нет. Ну, очень узкий круг очень Да. сильно ограниченных лиц, но в основном это оборонный комплекс, это его друзья-приятели. Там есть некоторые уже структуры, которые адаптировались к нынешней, а так, ну, к нынешней ситуации. А так, в целом, конечно, проигравших в десятки раз больше. И они бы давно, может, его подушкой бы придушили. Ну Они или пока, что-то не сделали знаю, там, не знаю. а? Ну, что-нибудь Ну, другое что, сделали, ну, что отставили другое тоже. сделали, отставили, да, да. Но они, во-первых, они еще до конца не созрели. И не созрели ни почему. Опять мы упираемся вот в то, из-за чего идут всякие там разговоры суда-пересуда на Западе. А нет пока убедительного результата возможности завершить победой, полной победой Украины.
Мгм. Нет. Они еще выжидают, они еще боятся. Они же, конечно, боятся. Но да, не все его терпеть не могут. Они говорят, ну так, мы сейчас что-то сделаем, а потом он вдруг окажется прав. А вдруг он договорится с американцами? Потому что там распространяет везде разговор в Кремле, что время Да. работает на нас, у нас все равно никуда к нам придут, Ну да, никуда дождемся не ноября, денутся. придет Трамп, и мы с Трампом вообще все порешаем. Да, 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 да. Ну, там всякие идут вбросы. Тем более там совершают действительно ошибки западной политики. Ну, типа там Гутерриш взял ему, там обратился, лично обратился к Путину. Вот он и покуражился над ним, над этим Гутерришем. Он же не понимает, и Ты Гутерриш имеешь в хорошо виду воспитан. зерновой сделки, что Гутерриш Ну да, да, обратился это была за ошибка, возвращение в ошибка. зерновую сделку? Да, конечно. Конечно, нельзя было обращаться к Путину лично, это была серьезная ошибка. Но от непонимания, вот, от непонимания российских реалий. Они просто Мгм. воспитаны на других ценностях, они воспитаны на других принципах. Они думают, что когда они звонят или там пишут человеку, который занимает ответственный пост, он будет вести себя ответственно. Они это не понимают, что там сидит обычный питерский шпана, с психологией шпаны, и она просто любую, так сказать, цивилизованную форму общения воспринимает как трусость и слабость. Поэтому вот все эти элиты, они, с одной стороны, понимают, что тупик, конец, что это с Путиным уже все, дальше не идти нельзя. С другой стороны, у них пока нет сил, чтобы его, так сказать, там что-то с ним сделать, поскольку подозрительность жуткая, Марк. Вот я сейчас там тоже есть определенные возможности, что-то узнать. Да. Жуткая, страшная подозрительность. Жуткое доносительство. Стукачество в полный рост. Любой неосторожный слово, любой неосторожный шаг, ухмылка, улыбка какая-то, даже это может стать предметом уже, так сказать, серьезного рассмотрения, отстранения, все что угодно. Путин пока кого не трогает? Не трогает пока генералов. Почему? Потому что, ну, во-первых, он их боится. Во-вторых, генералы все-таки ему что-то делают. Вот тот же Суровикин. Вот мне там сейчас сказали, что Суровикин находится фактически, де-факто под таким мягким арестом в санатории с ограниченными возможностями по связи, чуть ли даже якобы с родными и близкими не дают даже общаться, связываться и говорить. Мгм. Но в санатории, так сказать, с усиленным питанием и так далее и тому подобное, с прогулками по морскому воздуху или где он там гуляет. И почему? Потому что Путин не хочет как бы проявлять какой-то жестокости, жесткости. И он просто понимает, что это будет там дальнейший раскол военной верхушки, все это плохо кончится. И вот эти элиты пока ждут, а не окажется ли Путин прав. А вдруг у него там в рукаве, как там у этих, у жены этого царевны лягушки, так сказать, там кости метнуло, там лебеди поплыли, там брызгая, так сказать, вылетели из другого рукава, озера красивые возникли. И вот они все ждут, когда из путинских рукавов что-то появится. А вдруг появится, а вдруг у него что-то есть в рукаве. Понятно, что у него пустые рукава, но они же этого пока до конца не знают. И вот это вот выжидание, оно пока сейчас такое вот напряженное достаточно. А чья же возьмет? А что будет? А к чему готовиться? Когда они поймут, что готовиться нужно к жопе Да. полной, вот тогда это их вот точно подтолкнет к каким-то уже решительным словам и действиям. А пока они боятся, они даже друг друга боятся. Отсюда вот вся там нерешительность. Они